Всем привет, с вами опять я, Аня. Сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Тут сладкие ягоды. Классно. Ягоды. Еще ягоды. Классно. Ягоды появились. Вот у Лексии появились ягоды. Но мы начинаем свое выживание с нуля. Сначала надо где-то скопать деревце. Такое, чтобы помешало нашему строителю, нашему домику. Так, ну я думаю, подойдет место березы. Нет, я бы выбрала сразу говорю, не обращаю внимания на звуки, потому что я снимаю в школе, поэтому звуки здесь могут быть. Надо много делать, чтобы построить дом. Я еще думаю построить небольшой бункер на дереве. Как вы насчет этого? Напишите в комментариях. Хотите, чтобы у нас был подземный бункер на дереве и обычный дом? Напишите это в комментариях. Ну а я здесь пока пережду ночь. Так, ну что ж, день наступил. Так, пошли. Гори, чтобы на канал выложить. На, гори. Так. Растут наши сахарные. О, синьковки. Вот еще одна терец. Вот вообще. Ой, здесь еще и шахты есть. Да. Шахты здесь супер, мы бы захотим. Потому что это можно... Да, можно вместе. Ну, а дом мы будем делать здесь. Сначала на воздухе вот такой. Здесь у нас будет большой дом. Но для этого нам нужны доски. Сразу думаю сделать верстак один. Ну и остальное на дом потратить. Сначала у нас дом будет маленький. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сначала нам надо сорняки убрать внутри дома. Вот такая у нас будет маленькая. Такой вот небольшой домик у нас будет. Выход, как вы думаете, где построить? Вот здесь выход? То есть прям сюда. Или выход, наверное, вот здесь вот лучше. Да, я думаю, лучше, наверное, здесь. Так, 1, 2, 3. Вот это мы вырубаем. Отлично. Ставим еще блоки. Ставим блоки. На звуки не мешаем маме. Ой, сейчас я посмотрю. Но он здесь не должен стоять, должен стоять у моего дома. Поэтому мы его здесь рубим. Рубим дом. Рубим дом. Вот, к примеру, уже хватает на строительство. Но нам уже надо еще его выше построить. То есть блоков нам еще будет недостаточно. Для нашего дома надо примерно блоков 16-14 минимум. Надо. Мы его еще будем потом увеличивать, строить дополнительное это. Так что понимаете. Значит, потом все будет у нас просто потом.
Зачем нам это? Вот. Но для начала... Так, где же мы живем? Где наш дом? Ягодки? Ягодки можно есть? Ягодки можно есть? Ягодки можно есть. То есть мы выживем в этом лесу. Вот это лесные ягодки, их нельзя есть. Лето снаружи, лето. Тихо. Но мы пособираем эти ягодки. Ну что ж, я за ночь построила вот такой вот домик. Думаю, нам еще надо. Вы не забудьте написать в комментариях. Убирайся отсюда, Кика. Убирайся, я сказала. Убирайся. Мне нужно тепло. Убирайся. Ну ладно. Вот у нас есть небольшая земелька для нашего дома. Мы же будем себе строить что-то. Нам земля, конечно же, понадобится. Земля нам очень сильно понадобится. Поэтому мы ее, конечно, для начала зарубим, чтобы она была не такая огромная. Вот. И поедим наши ягодки. Сладкие ягодки ем. А где наш дом? А он. Здесь. Ты играешь на выживание? Выживание. Так, вон там будет наш домик, или вот здесь. Ну вот эти деревья там. Пойдемте сделаем себе вещички. Крючочек. А сделай, может, ты будешь выживание с нуля до самого совершенства? Итак. Это алмазы ищешь? Ну, пока нет, потому что у меня даже начальник. Кикочку. И главное, что мне нужно будет, это меч. Ну и блоки сюда. Будет кошка. Строю себе дом. И выживаю. А знаете, я строю